Дарол Анте Луцем Предрассветная тоска. Манифест от Чепенца. В памяти Александра Блока. Ноябрь 1880 года. Август 1921 года. Ты знаешь, бывает такое состояние, что кажется, что все. Баста. Край. Уже не успокаивают старые привычки и не очаровывают, как прежде, старые друзья. Но наступает вот такой вот момент, ты знаешь. Когда понимает, что надо было не хмуриться, а улыбаться, не идти навстречу, а оставаться на месте, не, не плыть, а лежать на диване, не пить горькую, а читать за поем, не отказываться, а соглашаться, не мерзнуть до костей в минус 40 какой-нибудь очередной туман а ходить по паркету среди облаченных в костюмы, не, не подвергать сомнению, а верить на слово, не сидеть у датиста в кресле, приговоренным к боли, а грызть зубы по пять раз на дню, не рисковать всю дорогу, а сидеть смирно. И все получилось бы наоборот. Друзья не уроды и нищие, а нужные челы с перстнями на пальцах. Любимая собеседница не санитарка в палате, а проказница в будуаре. Болезнь не банальная белка, а какая-нибудь солидная хворь вроде подагры и зоба. Всего-то делов, всего-то делов. Раз фальшивил, и ты уже не, никому не нужный писака, с блажью в башке о прекрасной даме, О, клер... о клерке позамкнутой в банке с зарплатой на первое число. Да, били родные мало тебя по первое число. В какой-то момент понимаешь, Что прожил три четверти срока, И надо бы разобраться с целью, Да силы уже не те. И вот ты идешь вперед, Не с в почти ни разу, и падаешь от усталости в снег петербургский, как вечную мерзлоту Антарктиды, врезавшись помраченным сознанием. Да, надо было сделать все по-другому, но то, что случилось бы после, случилось бы не с тобой, с другим неизвестным преданным властью мощной и молча забытым людом. И он бы не сделал бы это, не сел бы к столу на пике тоски предрассветной, склоняясь над проклятым листом белого цвета, и белый бы не был тебе другом, врагом. В какой-то момент ты бы понял, что это совсем не ты. Вот именно в этот момент, если он, не дай бог, наступит, и надо заканчивать балаганчик, отказываясь от еды и микстуры, умирать от невозможности жить. И невозможное, возможно, дорога долгая, легка, когда блеснет дали дорожный, мгновенный взор из-под платка. Когда звенит тоской острожной глухая песня имщика. Откровение Володи Прутика